когда ты сепаратист. Я так же, как женщина, как мать, хочу, хочу обратиться к Путину э, с требованием освободить всех пленных, как военных, так и гражданских, э, потому, э, потому что, наверное, Путин не понимает, что он уже далеко зашел э, своими действиями. То, что страдает славянский народ, и пошел брат на брата. Это непосредственно э, зачинщиком является Путин. Потому мы просим всей Украиной требуем освободить всех военнопленных, гражданских пленных и уйти вывести войска с территории Украины. Хочу одного из лучших адвокатов Украины, пана Смоля, запросить до микрофона.